Всем привет! Сегодня поговорим о продаже Kia Sportage. Машина продана. Взамен Kia куплен другой автомобиль, который попозже мы покажем на канале, что купили, в каком состоянии. На светофоре поверните И, направо. в общем, расскажем про машину. Но это будет небольшой, останется интригой. А сегодня про продажу. Про продажу Kia. Там в комментариях было много сказано про двигатель. Там пишут, что двигатель стучит, какой-то цилиндр там стучит, то все. Двигатель мертвый, там, да, и все вот такие комментарии. Но если вот так вот говорить, в общем, про данную модель, вот, Kia Sportage, и если именно ее брать, и тот, кто ее рассматривает и ищет, то так, в принципе, можно про любую машину сказать про этот Sportage. Просто этот временной промежуток может оттягиваться. Ну, здесь стучит, и это ни для кого не секрет, ни для кого там не стало никакой новостью. Он у всех, в принципе, застучит рано или поздно. Вот, только время это держит. И эксплуатация. Если в пробках ездите, это просто придет быстрее. А по факту люди ездят на таком стучащем двигателе и 150. И вот если бы Андрюха оставил ее, и он бы и до 200 догнал бы этот стучащий двигатель, как вы говорите. Ну, либо взять и перебрать этот двигатель за сотку. Больше вариантов нету. Я думаю, про эти двигателя столько уже информации, столько контор их ремонтируют, столько... Да все про них известно уже. И материал есть, и запчасти. Короче говоря, там вот просто, да, отдал машину, и ее сразу починили. В принципе, я думаю, тот, кто ищет Sportage, на это уже обращает внимание и в голове у себя держит то, что у него может с двигателем что-то случиться, если даже покупаешь не стучащий двигатель. А если покупаешь не стучащий, то в нем 100%, ну ладно, 99-98% есть задиры уже. Они, в принципе, не может такого быть, что в них задиров не было. Они по-любому есть. И это не зависит никак от масла. Там, если вы заливаете Shell Helix, там, другой заливает Mobil, третий заливает оригинальное масло. Только не понять, какое оригинальное, потому что контора заключает с разными поставщиками масла там контракты, и масло меняется в процессе эксплуатации автомобиля у дилера. И какое масло бы ты ни лил, он все равно стучит. Или рано или поздно застучит. Это G4KD, G4NA. Все это в интернете есть, если введете хоть в Яндексе, там все везде это будет. Но что хотел сказать, вот к чему это люди пишут, что он стучит, ну непонятно. Еще знаете почему? Мы-то все цены прозондировали, когда перед продажей. И Андрюха специально на часть суммы, насколько вот она дешевле была? Она стоила лям. Машина стоила лям, ну пускай там был небольшой торг, ну грубо говоря, там 900 с чем-нибудь ты бы ее продал бы, да? Вот частник. Ну да. Ну в принципе она также продалась, ее просто сдал и все, взамен той, которую купил. А так вот, ну грубо возьмем 900 с чем-то тысяч Kia Sportage с прозрачной историей. В принципе он владел, и Андрюха, достаточно продолжительное время, 3 года, но я считаю это нормально. Для владения одной машиной 3 года, для меня-то точно это нормально. И всю историю знал, все рассказал, там ничего не скрывая, там, какие элементы красилось, что было. И цена была 900 с чем-то. Сейчас эта машина стоит лям 100 в продаже, и ее купят. С этим же двигателем ее не будут ремонтировать дилера. Сдали дилеру BMW. Просто там была необходимая машина, которую Андрюха искал, которую рассматривали. И подходящий вариант только там оказался с одним владельцем, с прозрачной историей. И самое главное то, что нашли предыдущего владельца, кто владел ей. Тот он тоже сдал ее, купил себе. Что он купил? Мини-купер. Мини-купер он себе купил, а вот эту машину сдал. Мы с ним связались, все спросили про машину, и история прозрачная, и это радует. Потому что вот продавая этот Sportage теперь,
менеджеры, они же ни слова не скажут. Да, Они будут... не знают. Они ничего не знают о машине. В принципе, вообще. Что с ней делалось. Они знают по лакокрасочному покрытию, а по технике вообще ничего не знают. Может, ее там уже двигатель 2 раза половинили. Но двигатель не ремонтировался. Вот. Столько много слов что-то. Ну, подводя итог, нужно же. Ну, а ты что скажешь? Ну, давай с того, что ты доволен новым автомобилем. Да, конечно. Я доволен очень. Она мне нравилась. Понравилась, точнее. Мы ее выбрали с тобой, посмотрели, проверили. Созвонились, да, с хозяином, благо, что была возможность. Он все рассказал. Меня все устроило, все условия. Ну, и я ее, собственно, и купил. А почему продавали сначала частному лицу, хотели? Ну, просто это было бы, ну, естественно, выгоднее для Андрюхи немного. Выгода небольшая была там, плюс-минус то же самое. Ну, можно было бы, Да. ну, чуть-чуть сэкономить при покупке вот новой машины, если... Да, это плюсом было бы для нового владельца, если бы кто-то ее бы, ну, захотел купить. Ну, помимо перекупов, там звонков было, писанины уйма. Я, ну, не продавал. Думал, может быть, ну, мне надо было в течение вот, ну, недели максимум продать ее, потому что у меня уже была, ну, машина, которую я, ну, присмотрел. За машину внесли задаток? Да. За ту, которую хотели купить. Ну, естественно, эту надо было продать. Салон предложил свою цену. В принципе, ну, цена неплохая. Цена была 990, но по итогу, ну, немного дешевле получилось, если честно. 990 цена была, это по программе, специальная программа, где все данные об автомобиле, комплектации, технические характеристики забиваешь, и он выдает там крашеные элементы, все, о машине забил, и, в принципе, программа уже сама выдает сумму, и все. Вот, 990 тысяч она получалась, Андрюха вот так и хотел продать на вторичке. Вот, они берут там, ну, свои какие-то темы, ну, да, комиссии какие-то, ну, что там еще, проверки какие-то, ну, экспертизы, криминалистика, и вот это вот получается, что вычитает, и немного дешевле получается. Выгоднее было бы продать ее частному лицу, поэтому и пытались сначала, ну, это сделать, а ну, как-то неудачно получилось, можно сказать. Да не то, что неудачно, просто нужно время, а времени не было. И все боятся, наверное, эту машину. Ну, да, может, правильно делают. Из-за комментариев. Ну, там сразу, двигатель стучит. Да не новые уже с задирами. Новые. Да, новые тачки, вы можете даже сами посмотреть. YouTube переполнен просто этими. Да. И не только там. Ну, у кого этот модельный ряд двигателей установлен. Короче, если так сказать, машина была нормальная. Если двигатель взять, и цена была нормальная, можно было ее купить. За лям 100, лям 200, и такая же будет машина, просто. Да, просто то же самое, человек теперь, тот, который купит ее, он просто, грубо говоря, на 150 тысяч переплатит. Ну да. Просто так, 150 тысяч выкинет и все. А, по сути, он может ее купить с этим двигателем, отъездить там полтинник за 2 года, кто как эксплуатирует, и вообще ее не делая, потом продаст так же. Представляете? Вот это тоже относится к комментаристам, которые там комментарии пишут, что двигатель стучит. Да он стучит, он не вчера застучал, и не неделю назад, и не полгода назад. Но он так постукивает у всех, у кого просто с разной частотой. Ну, да. И за лям 200 стучит. И за лям 200 приедешь смотреть, стучит. Будет стучать. А сегодня не стучит, к лету будет постукивать. Так что это все ерунда. Просто цена была ниже, специально заведомо. Она меня устраивала, ну, в плане покупки другого автомобиля. Я ей специально выставил, ну, пониже рынка. Ну, думаю, я-то ничего не потеряю. Может быть, кому-то я сделаю подарок, образно. Там, в кавычках, ну, дешевле просто в цене. Ну, а что за кто-то эту разницу мог там... Ну, пускай, ладно, он за 970, 960, 950, ну, не знаю, сколько ты продал бы, торганулся, ну... Ну, да, образно, сотку уложил за 1 50 000, у тебя машина, да, там... вышло бы 1 50 000, да. Ее, и то дешевле. Что тебе выявили? Ее поднимали на подъемник, ее осматривали криминалисты, там, да, что-то по базам. 3 часа ее проверяли все везде. Механики, лакокраску.
по технике, по всей. Что выявили? Вот. Вы как бы выявили... Впереди авария. Вправо. Ну, рекомендуется поменять задний амортизатор, стойку амортизатора. Но он тек. Да, Это и мы сами знали, что он тек. Да, подтекал. Вот. Ну, цена 3000. Ну 4. Ну, пусть кто-то ставит Каябы, пусть будет 5, 6, не знаю. И приговорили, как бы, ну, не приговорили, может, требуется, ну, как бы, заменить приводной ремень. Но это рекомендуется. Ремень генератора. Это не обязательно, ну, как бы. Ремень генератор 400 рублей. Все, больше ничего не выявлено по машине. Все, да, 2. Вообще не выявлено ничего. Вот так вот. Какая-то авария впереди, я сказал, да? Да, Вот авария. А8 это. Это не это. Вон. Этот же? Но он не авария, он, наверное, чисто это. Нет, две стоят с Kia Rio. Интересно, он нас так лихо обгонял до этого? Не знаю, карма. Трешка, а почему фуры здесь ездят сейчас? Что-то не пойму. Утро же. Странно. Что-то там Так вот. это. Там все обижают. Ну, и он, и мы обидим. Нам просто ехать через 150 метров. Нам на разворот, что ли? Да. Ё-моё. Так что можно было купить за эти деньги, ну, как бы, не, можете не покупать. Кто мог, надо было покупать. Кто не мог, тот опоздал. Теперь просто за лям 200, за лям 100 эту уже даже машину рассматриваете. И так Держитесь уже, правее. то есть... ну, Да, кто теперь думал... ваши это проблемы стали. Через 600 метров поверните налево. А затем Нет, такие тачки можно брать. Спортажи, АИКсы, там, Сонаты, Оптимы с этими двигателями, но быть готовым, что застучит. Так-то все правильно, она стучит, постукивает, но постукивает не эта машина, ну, конкретно. Они все стучат. И все или рано, или поздно застучат. И все. Ну так вот, что мы хотели сказать. Какой это район у нас? Это где-то здесь этот, как его? Октябрьский, камера на Дмитровское шоссе. Савеловский? Да. Ну, где-то здесь. Электробусы. Это электробус. Питается от батареи на крыше. Правильно написали комментарий. Кто не успел, тот опоздал. Мог вложиться в ту же самую сотку, и она бы была бы дешевле. Она была бы дешевле рынка, но уже даже вот с вложением, там, поменяли эти двигатели, не поменяли, ну. Смотри, какой поршик красивый. Два поршика. Панамера и этот, как, Каен. Панамера тоже здоровый, да? Ну еще офигеть. Это Панамера, а что-то там еще написано. Мы не шарим в таких машинах. Ну да. Порш Панамера, может, S какой-нибудь. За эту цену, за лям, можно было вот эту Ларгу купить. А, вот, да. Не стучи за тот двигатель, пожалуйста. Можно было Ларгусом Все мучиться. его видео есть у тебя на И канале. поршик дизельный, который Каен. Блин, смотри, какие. Да, прикольная машина. Красиво. Ты бы что взял, этот Каен, тебе нравится? поверните Или налево, а Панамера? затем развернитесь. Ну вот, Каен, он Панамера. Не знаю. Мне что-то Панамера больше Ну, прикол. такая она, типа, как водочка. Панамера вообще пушечка. Не, прикольный Панамера смотрится, конечно. Ну, прикольно. Что еще? Планета КВН, пожалуйста. Да, КВН. Смешно. А что, интересно, здесь КВН или просто так? Ой, не знаю. Ну, наверное, да, это же. Планета КВН написано, да. Ну, мы сейчас опять на трешку, что ли? Да. Трешка где, в тоннеле проходит? Трешка? Да, под нами Да. трешка. Ну, вон там. Ну, под нами, наверное. Ну, выход, да, там. Москва, будня. Вот такое вот здесь движение. Сложное, хотя сейчас вирусы, коронавирус, омикроновирус, Удаленка. все на удаленке, и все равно машин предостаточно, очень предостаточно. Мы почти приехали до места назначения. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ну, тоже, конечно, Всем спасибо за просмотр. Скоро будет снимем, покажем, что Андрюха прикупил. Смотри, смотри, смотри.
Всем Да. спасибо за просмотр, всем удачи и пока. Пока. Может, там бывает что-нибудь, знаешь, там, типа,